с вами Незекс и сегодня мы рассмотрим такой сайт для задавания интро за ну, для своего канала вот вот эту вот ссылочку я скину в описании вот сюда нажимаем зарегистрироваться, ну как я тут зарегистрирован нажимаем логин тут у нас появляется такая кошечка вот, тут все платное 25, вот это вот Дальше free templates нажимаем. Вот тут все бесплатное. Но мне лично нравится вот это вот. Вот сначала будем посмотреть. Что нравится? Значит, next. Соглашаемся. Дальше выбираем фотку. Фотку, например, вот эту выберу отвод. Выбираем, как ширина будет наверное ну, Я лично хочу вот так вот. Дальше next. next. Вот это вот сюда. Дальше музыка. Музыка. Вот туда пишем it. It. И search. Вот это вот, например, музыка. Select. дальше текст, текст один. Uh, Дальше place order. Yes. view my orders. И вот загружается наше видео. Опять много я смотрел. Сейчас посмотрим вот это вот. Он загружается. Загрузила, смотрим. Mm. Вот так вот мы все сделали, нам все нравится. И как же выложить это в YouTube? Вот так вот нажимаем More Options. И вот тут YouTube. Выбираем. выбираем выбираем вот логин и выбираем, куда бы хоть поместить. Вот Nezox. Нажимаем upload. Оно загружается. Э, потом загружаем на YouTube. Обновляем страничку. И вот тут она уже появляется. Ну, так вот и все. Всем спасибо за просмотр. Кому помог, ставьте лайки. Подписывайтесь. Всем спасибо. Всем пока.